Так, доброе утро, ребят. Так, Mazda CX5, 2.2 турбодизель. Так, сделали мы топливную систему немножко там обслужили, поменяли прокладочные колечки под форсунками. Э -э свечи накала проверили, смазали их высокотемпературной смазкой, э проверили, все четыре свечи Работает накала, отлично, все. Так что везде манжетики колечки, все поставили, в колодцы попрочищали. Так как у нас на четвертом цилиндре вообще ну, форсунка, она вообще, ну, руками открутилась, можно так сказать. Колечки там были все черные. На четвертом, особенно, цилиндре, оно плотно не сидело форсунка. Как бы колечки мы поставили новые. властных автомобиля свои колечки нам дал, мы поставили их. А остальные все вставочки, колечки, фиксаторы мы ставили, заказывали свои полностью все манжетики и все остальное так что сейчас вот тестируем смотрим, как себя машина ведет в принципе неплохо но, как бы, едет она неплохо запускается хорошо ну, это... сейчас покажу немножко разовать не буду потому что машина не моя а потихонечку не знаю, расход ну, писал пишет сейчас 8.4 ну но немножко он упадет он нужно, нужно немножко поездить как бы подключил я лаунч ошибки все здесь поскидывал после того как все сделал потому что датчики все отключалось ошибки все поубирал сейчас немножко как бы идет обновление автомобиля так что посмотрим я думаю что все будет отлично велик она неплохо не набирает Так. Также, в принципе неплохо я думаю что все получилось нормально владелец будет доволен так что сейчас приедем на мастерскую позвоним владельцу скажем что его автомобиль уже сделан и можно будет в принципе его забрать а дальше уже попросим владельца чтобы поездил и позже там перезвонил сказал что там по расходу, как вообще машинка себя начала по новому вести. Так что-то так. Все. Всем хороших ремонтов, удачи, счастливо. Всё. Пока.